Всем привет, дорогие оренбуржцы и гости города. Меня зовут Марс Пчелиный Мед Закиров, и сегодня я вам проведу виртуальную экскурсию по тапруму «Степь и ветер». Что же такое тапрум? Тапрумом называют бар, который находится на производстве напитков. Как вы догадались, прямо за стенкой находится медоварня «Степь и ветер». Основным блюдом в нашем заведении является мед. Тут его всегда много, и он самый свежий. Также, помимо меда, у нас всегда есть пиво, сидр и безалкогольные напитки от топовых производителей. А еще у нас есть невероятно вкусная кухня. Поэтому мы способны напоить и накормить больше 300 человек. Конечно же, у нас есть развлечения. Профессиональный широкоформатный проектор. Настоящий дартс. Полностью настроенное винтажное пианино для ваших серенад. Звукоусилительное оборудование для любых мероприятий. И единственный в городе настольный керлинг. А еще у нас есть громадный летник с фонтанчиком и гамаками, который вмещает до 1000 человек. Мы находимся на Березке 22. Приходите к нам в гости или арендуйте площадку для своих мероприятий на сайте taprum.rf.